Всем привет, друзья! Сегодня мы покажем вам способ, как быстро и легко очистить свиные или говяжьи кишки. Включаем проточную холодную воду и находим на кишке вот такую вот пленочку. Это пленка снаружи, ее обязательно нужно снять, я ее называю струной, потому что при выворачивании, когда будем чистить, она может запутываться и кишка может порваться. Поэтому этот этап очень обязательный, очень важный, не упускайте его. Эту пленочку убираем, чтобы она нам не мешала, мы ее выбросим. Теперь пока еще не выворачиваем. Но набираем саму кишку в воду для того, чтобы проверить на наличие дырочек, проколов. И у нас все в порядке у нас длинная, хорошая будем выворачивать. Вот такую незамысловатую петельку нужно сделать. И туда же саму в себя под проточной водой мы выворачиваем кишку. Это достаточно легко сделать. Когда кишку полностью вывернули, вот таким незамысловатым приспособлением будем чистить. Здесь есть несколько нюансов. Если вы пропускаете какой-то этап, не страшно, вы можете всегда к нему вернуться. Проходить вот так полностью по кишке можно несколько раз. Значит, что у нас за приспособление? Это просто две большие вязальные спицы, которые между собой соединены вот такой вот резиночкой канцелярской. Смотрите еще раз, зажимаем между спицами крепко, но не туго кишку, чтобы не порвать, и тянем просто-напросто. Пропустили, вернулись и подтягиваем, подтягиваем. Она скользкая, поэтому нужно наматывать ее на левую руку. И подтягиваем. Ну вот и все. Мы почистили. Кишечка белая, прозрачная. Можете несколько раз ее промыть. Можете еще раз спицами пройти, чтобы до конца убрать и пленочки Водичкой проверяем еще раз на дырочки, порезы. И все. Если вы будете что-то готовить в течение суток, просто залейте в мисочку их водой и уберите в холодильник. Если нет, то можно их замораживать, потом просто при комнатной температуре разморозьте. Надеемся, что мы были для вас полезными. Подписывайтесь!